В руках красивое солнышко. Это солнышко всегда всходит утром рано над нашим домиком и озаряет в нашем мультике всех своим теплом. И я хочу, чтобы вы послушали про это солнышко, только внимание. Солнышко над лесом собирать своих друзей. Тот, кого зовут Кирюша, выходи к нам поскорей. Кто-то есть здесь Кирюша? Кто-то есть здесь Кирюша? Вот он. Выходи, Кирилл, сюда. Хорошо, отлично. Есть здесь Артемка? Да. Здорово. А вы что, братики? Да. Вот здорово, тогда возьмите за ручку братики. Как нет? Точно! У нас, правда, в мультике одни зверюшки. Вы помните, какие зверюшки в мультике? А что, если мы этих милых детей превратим в красивых зверей? У меня даже есть волшебный мешок. Точно! Тащи его сюда. О, я поросенок знает толк. Помахали нашим мамам и папам, мы в мультик! Мультик! Ждите нас, мы будем не скоро! Ну что, друзья, нам теперь можно всем отправляться в мультик. И нас уже заждалась машина папы сына, представляете? Ждет там почти заведенная. И поехали! Смотрите, заводится уже машина. Здравствуйте, включай. Вот так! На газ давим и... Колесики, красивый руль, дворники работают, батюшка летом, включаем зажигание и левый поворот, на карте расстояние. Поехали! Вперед!
мы завтра что совсем забыли, зачем его собирали. Мы же Джорджа ищем. Нету Джорджа? Нет. Что будем делать? О, надо поменять тактику. Друзья мои, звери. Мы с Джорджем часто любим бывать в песочнице. Может быть, пойдем в песочницу проверим, где Джордж? Да! А ну-ка все вперед в песочницу. Вот так шагали по кругу и ищем песочницу. Песочницу ищем, песочницу. Все идут туда и ищут песочницу. Я нашла! И принесли подарки. Подарки какие? Отравки, прямоугольные. Треугольные. Красивые. Что? Петя, надо еще А еще там было много шариков. Шарики не делай. Примерно Вот так, шарики круглые на ниточке. Шарики круглые на ниточке. А на музыку не так. И цветы кто-то принес? Не принес. Тортик, это были тортики. Давайте нарисуем красивый именинный торт для Артема и Кирилла. Не ругайтесь. Тортик первый слой, второй, третий, четвертый. И свечки. И свечки. А потом все детки были такими радыми, что сильно-сильно улыбались. Вот такие большие красивые улыбки. Улыбки давайте нарисуем. Джордж, ты что делаешь? Опять в телефоне сидишь? Вы посмотрите, что с Джорджем случилось! У него же глаза повылазили! И правду говорила мама с папой свином, что нельзя долго за телефоном или планшетом сидеть. Глаза повылазили. Артем, а куда его, Артем? Вот сюда? Сюда? Вот сюда? Джордж, может быть, сюда? Артем? Точно, надо нам посчитать. 1, 2, 3, 4, 5. Может, хватит уже долго считаем слишком? А ну, 40 температур! 40 температур хрустно не будет! Срочно Джорджа лечить. Я знаю, что ему поможет.